Слава Иисусу Христу! Вы знаете, я узнал, что есть новое объединение, молодежное на Украине. Я являюсь молодежным руководителем нашего объединения евангельских христиан-баптистов Украины. Друзья мои, у вас замечательная тема. Любишь ли ты меня? Я не знаю, задавались ли вы вопросом, а что есть любовь к Богу? Я смотрю на ваши глаза и вижу надежду, что я буду краток. Правильно? Я хотел бы сегодня немножечко поразмышлять о том, а что же есть любовь к Богу. Прежде всего, хотел бы передать привет с Украины, от молодежи украинской, от наших братьев и сестер, которых много. Больше 20 тысяч молодых братьев и сестер, которые любят Бога и которые нуждаются в Его водительстве. Итак, любовь к Богу, что это? Откройте, пожалуйста, Евангелие от Иоанна, если у вас есть Писание, а если нету, хотел бы попросить вас сбегать в номер за ним. Но далековато номера, наверное. Друзья, приходите на молодежное общение, на собрание с Библией, с Писанием, это важно. Евангелие от Иоанна, 14 глава, мы прочитаем 3 стиха, стих 21, стих 14, 15, 21, 23. И так написано. Евангелие от Иоанна, 14 глава, стих 15. «Если любите меня, соблюдите мои заповеди». Стих 21. «Если кто имеет заповеди мои и соблюдает их, тот любит меня, а кто любит меня, тот возлюблен будет Отцом моим, и я возлюблю его и явлюсь ему сам». И стих 23. Иисус сказал ему в ответ: «Кто любит меня, тот соблюдет Слово Мое, и Отец мой возлюбит его, и мы придем к нему, и обитель у него сотворим». Скажите, вы увидели общий знаменатель, что-то общее во всех 3 стихах. Что есть любовь к Богу? Это любовь к Писанию, это соблюдение заповедей, которые дал Господь. Друзья, прежде всего, любовь – это послушание. Посмотрите 15 стих. «Если любите меня, соблюдите заповеди мои». Друзья, любовь к Богу – это послушание Его Слову. Если молодой человек, он не будет любить Бога, он не будет слушаться Слова Его, я вам скажу, что жизнь его, она будет весьма незавидной. Мы читаем книгу Псалмов, Псалом 111 написано прекрасные слова: «Блажен муж, боящийся Господа». Послушайте внимательно. «И крепко любящий заповеди Его». Кто блажен? Кто благословен? Муж, боящийся Господа. И в чем проявляется его боязнь к Господу, уважение к Нему? Крепко любящий заповеди Его. Посмотрите внимательно, что дальше написано. «Сильно будет на земле семя Его, и род правых благословится. Обилие и богатство в доме Его, и правда Его пребывает вовек. Во тьме восходит свет правым. Благ Он и милосерд, праведен. Добрый человек милует и взаймы дает. Он даст твердость словам своим на суде. Вовек не поколеблется, и в вечной памяти праведный будет. Не боится худой молвы, сердце его твердо, уповая на Господа». И дальше написано, что он силен и крепко стоит. Друзья, здесь написано особые слова. Муж, крепко любящий заповеди Его, кем он будет? Каким он будет? Написано, сильным будет на земле семя Его, род правых благословится. Скажите, кто из вас уже женат, имеет свои семьи? Просто поднимите руки. Я так предполагаю, что 95% людей – это те люди, которые еще в надежде. В надежде мы приехали сюда, возможно, здесь, возможно, где-то еще. Друзья, послушайте, если ты хочешь иметь благословенную и сильную семью, ты должен понять, ты будешь ее иметь только тогда, когда ты крепко полюбишь Слово Божье. Здесь написано: «Сильно будет на земле семя Его, род правых благословится». Не всякий будет благословен Богом, но только тот, кто крепко любит заповеди Его. Написано, что обилие и богатство в доме Его, и правда Его пребывает вовек. Этот человек, он радуется тому, что ему Бог дает. У него в жизни радость. Он благословен Господом. Написано: «Во тьме восходит свет правым». Даже когда в жизнь придут времена темноты, времена скорби, там будет свет. Мы читаем дальше, что Он милует, Он взаймы дает, Он твердость даст словам своим на суде. Это человек добрый. Друзья, это тот человек, который любит Господа. Иисус Христос сказал: «Если любите Меня,
соблюдите мои заповеди. Твоя семья, твоя жизнь, она будет благословенной Господом. Мы читаем стих 21, написано так: «Кто имеет заповеди мои и соблюдает их, тот любит меня, а кто любит меня, тот возлюблен будет Отцом моим, и я возлюблю его и явлюсь ему сам». Здесь написано второе обетование человеку, который любит Бога. Если сначала Бог сказал, что человек, любящий Бога и крепко заповеди его любящий, он будет благословен, его семья будет благословенна. Здесь написано, что этот человек, он будет возлюблен самим Богом. Я не знаю, если вы когда-нибудь встречались с кем-то из президентов. Однажды мой одноклассник, он был на Украине, в горах Крыма, спускался из горы и видит какая-то свита, какие-то люди, видит, президент идет. Президент Украины. Он подошел к нему, попросил с ним поздороваться, а потом сфотографироваться. И он мне рассказывает: представляешь, с самим президентом сфотографировался. Я ему скажу: слушай, я даже знаю, где твоя фотография висит. У тебя в доме на самом видном месте. Он говорит: точно, откуда ты знаешь? Ну, потому что я виделся с президентом, друзья мои. Написано, человек, который любит Бога, написано, будет возлюблен самим Христом, и он ему явится. Этот человек, он будет видеть Бога. Вы помните, что написано в Евангелии от Матфея, 5 глава, 8 стих, там написано: блаженные, чистые сердцем. И что дальше, друзья мои? Ибо они Бога узрят. Люди, которые чистые сердцем, они будут Бога видеть. Здесь написано: человек, который соблюдает заповеди мои, любит меня, я явлюсь ему. Этот человек не будет ходить во тьме, он будет знать, что ему выбрать. Это человек, который четко знает свой путь. И мы читаем стих 23. Иисус сказал в ответ ему: кто любит меня, тот соблюдет Слово Мое, и Отец мой возлюбит его, и мы придем к нему, и обитель у него сотворим. Бог дает еще одно обещание тем, кто любит Его, и кто соблюдает Слово Его, кто исполняет заповеди Его. Бог говорит: мы придем к Нему, и обитель у Него сотворим. У нас есть такая пословица: с кем поведешься, от того и наберешься. Скажи, кто твой друг, как дальше говорят. И я скажу, кто ты. Друзья мои, очень видно человека, который ходит с Богом. И здесь написано: человек, который любит Бога, исполняя Его заповеди, написано: Отец и Сын придут к Нему, и обитель у Него сотворят. Дух Святой, Он живет в сердце такого человека, кто любит Бога, исполняя Его заповеди. Любовь – это время. Здесь написано: мы обитель у Него сотворим. Оригинальный текст значит, что мы будем иметь особое время общения с Ним. Друзья мои, если мы говорим, что мы любим, но мы не жертвуем время свое, не отдаем время Богу, мы не любим. Если мы говорим, что мы любим, но у нас нет времени для Писания, мы не любим Бога. Любовь к Богу – это прежде всего любовь к Его Слову. Вы знаете, что можно давать вид, что ты любишь, но Бог знает сердце каждого из нас. Я однажды прочитал историю, когда хоронили одного человека. Вы знаете, похороны были помпезные. Его дети, которые слетелись к нему со всех концов земли, они положили отца в очень дорогой гроб, были дорогие венки, было все пышно и прекрасно. Вы знаете, люди, которые приехали также, не соседи, они видели, смотрели на все это действие и думали, как сильно дети любили своего отца. Но соседи и люди близкие знали, что все это театр. Они знали то, что отец умер через то, что один сын, он был пьяница, другой был вор и сидел в тюрьме, разбивая сердце отца. Его дочь, она убежала из дома, отец побивался за ней. И то, что они сейчас сделали, это все театр. Друзья мои, можно хорошо выглядеть, можно хорошо показать себя, но Бог знает сердце. Бог знает жизнь мою, театр ли она, или она настоящая, или она искренняя. Любить Бога – это любить Его Слово. Любить Бога – это покориться Его заповедям. Любить Бога – это проводить время в общении с Ним. И если мы так будем жить, поверьте, друзья, Бог, Он благословит тебя. Он благословит вот эти 95% и те 5%, которые уже женаты, благословенными семьями. Бог благословит успехом в жизни.
Этот успех не будет измеряться тем, что ты имеешь или чего ты не имеешь. Этот успех будет измеряться тем, кем ты есть на самом деле. Бог благословит тебя. Если ты будешь любить Бога, Бог будет с тобой, Он будет являться тебя, оберегая тебя от греха. Другие упадут. Ты будешь стоять. Почему? Потому что ты полюбил Его Слово. Полюбить Его Слово, полюбить Бога, друзья мои, это пропитаться принципами Слова Божьего. И когда наступит момент выбора, ты не будешь думать, что избрать. Одна сестричка, она подошла к пастырю и говорит: вы знаете, я полюбила молодого человека, он замечательный, он добрый, но он неверующий. Я вот молюсь, чтобы познать волю Божью. Ей был ответ очень прост. Воля Божья уже давным-давно написана в Писании. Не имейте ничего общего с миром. Что общего тьмы со светом? Не впрягайтесь одно ярмо с неверным. Друзья мои, если мы пропитаны будем принципами, истинами Слова Божьего, когда ты встретишься с выбором, ты будешь знать, что избрать. Потому что Слово Божье, оно будет в сердце твоем, оно будет вести тебя. Бог, Он будет благословлять тебя. Джордж Мюллер, который основал приюты в Англии, в Лондоне и в Бристоле, он был человеком Слова Божьего. Всякое его утро, оно начиналось в 5 часов утра. Он вставал, и он 1 час ходил и читал Библию. Потом он возвращался, он будил свою жену, и он с ней еще час читал, и они вместе молились. И он говорил: чем больше я занят, тем больше я времени провожу со Словом Божьим. Любить Бога – это любить Его Слово. Полюби Его всем сердцем. Бог использует тебя. Ты оставишь правильный след в этой жизни. Пускай Бог благословит каждого из нас. Аминь. Аминь.